группа офицеров управления государственной охраны во главе с полковником Андреем Куком хотели ликвидировать Зеленского. Главу избу Малюка, главу ГУР Буданова. Если не ошибаюсь, это 13 по счету покушения на Зеленского. Если раньше просто воздушная тревога, то теперь имитация убийства. Зачем? Чтобы выйти на сцену и публично заявить. Вы видите, что происходит? Ані хотіли мене вбити». Чим менше перемог, тим яскравіше свято. Людожар Путін вступив на свій п'ятий термін так званого президентства. Російська пропаганда досі насолоджується видовищем коронації кривавого російського тирана. Путін в п'ятий раз вступив в должність президента Росії. Церемонія інаугурації пройшла в Бальшому кремлівському дворці. Туди президент відправився із робочого кабінету в Першому корпусі Кремля. Путин прошел по анфиладе залов через Георгиевский, Александровский, в Андреевский, где и принес присягу, текст которой записан в главном законе страны, Конституции России. Избранный президент принес присягу, состоящую из 33 слов. Затем президент вышел через красное крыльцо Большого Кремлевского дворца на Соборной площади, где перед верховным главнокомандующим торжественным маршем прошел президентский полк. Наблюдали за церемонією інаугурації нескільки тисяч гостей. тільки Путін поклав не лише свою мерзотну стару руку на конституцію РФ, а ще дещо. Бо 25-річне правління Путіна формально продовжили ще на 6 років. Ось так просто, бо Путін цього захотів. Звісно, що захід засудив вибори у Росії як несправедливі та недемократичні. Вашингтон, Лондон та ЄС бойкотували інавгурацію. Але кого це там хвилює? Сьогоднішнє збиття анон поставило уже окончательно точку в провалі Сполучених США Америки і Заходу, направленого на розшатування ситуації в Росії на дестабілізацію. На то, чтобы снизить э, э, уровень поддержки нашего президента, строго говоря, у них это не получилось. Несмотря на вызовы, наша страна становится сильнее, поэтому можно лишь порадоваться то, что у нас такой глава государства. Путин ⁇ наше преимущество. Тот, кто хочет войны, должен посмотреть историю нашей страны. Ну да, ну да, завдяки такій демократичній системі електорат нарешті вибрав собі гаранта, який підніме країну з колін, витягне людей зі злиднів, зупинить інфляцію, оптимізує медицину, відкриє у кожному селі по школі, підвищить пенсії та зарплати. Звичайно, що цього ніколи не буде, і здавалося б, росіяни мали це зрозуміти за попередні чотири терміни. На том из длины Путин. Путин! Путин президент мира! Ура! Лучше не может быть! Вот такие эмоции, что лучше быть не может. А чего ожидаете? Каких реформ преобразований возможно на следующие шесть лет? У нас много чего еще нужно сделать. Но и делается. За один день все равно всего не сделать, а то, что делают. Я, по крайней мере, прожив 85 лет, могу с чем-то сравнивать. Я считаю, что вот сейчас мы живем лучше, чем когда бы то ни было за 85 лет. Поэтому у меня такие эмоции. Та насправді не все пішло у Путіна за планом. У цій церемонії були свої знакові особливості. Ну, хоча б навіть те, що погода була явно проти інавгурації диктатора. У Москві йшов сніг і був сильний вітер, який зіпсував картинку такого урочистого заходу. Частина телевізійних камер, які вели трансляцію, були залиті водою. Але пропагандисти відпрацювали по максимуму. Действительно, колоссальное событие, событие для всего мира, которое носит, без, безусловно, историческое значение для нашей страны. И вот мы со многими здесь успели пообщаться, и все приглашенные в один голос говорят, что то, что мы видели сегодня, вот эта церемония, церемония очень красивая, яркая, это... Ответ – это явный четкий сигнал всему миру. И той части, которая, большей части, которая, конечно же, э, с нами, которая поддерживает нас, и той части, которую мы обычно называем коллективный Запад, сигнал, который говорит о единении нашего народа, нашей страны вокруг э, Владимира Путина, вокруг президента России. Конечно, очень много деталей, о которых сегодня хочется рассказать. Мы говорили уже и о символах президентской власти. Это штандарт, который теперь снова реет над куполом Сенатского дворца и э, знак Президента Цепя ми віділітоже в прям церемонії цеп і креста і цепцеп дійсно знак цього не до президента, але цеп від кайданок, в яких обов'язково буде Путін, бо він терорист і злочинець. Саме такого диктатора в день його коронації і показали у газі. Але, мабуть, найбільшим розчаруванням для диктатора у день інавгурації став провал його спецслужб, бо ті до... Свята готували ліквідацію Зеленського, Малюка та Буданова, але СБУ ці плани зірвала. СБУ викрила мережу агентів ФСБ, які готували вбивство президента України. Затримано двох полковників УДО. Контррозвідка та слідчі СБУ зірвали плани ФСБ із ліквідації президента України та інших представників Вищого військово-політичного керівництва держави. Реалізувати плани мала агентурна мережа, яку завчасно викрала Служба безпеки України за сприяння керівництва управління державної охорони. Управління я охорони, я познайомився з це оперативний департамента департаменту до України, департаменту, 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 де я встановив з ним контакт. Я йому давав порушення про... любая информация, которую он может получить о высшем политическом руководстве страны и любые сайдерские перемещения по должностям, смена министров, смена голосования законов, любые, любую информацию касается этого характера. Агентурна мережа включала двох полковників управління державної охорони, які зливали Росії секретну інформацію про перших осіб України. УДО це орган, який підпорядкований президенту України та підконтрольний парламенту. Він відповідає за охорону найвищих чиновників і високопосадовців. Саме УДО має дбати про безпеку глави держави, депутатів Верховної Ради, членів Кабміну тощо. Але як бачимо, і там знайшлися зрадники. За даними СБУ, одним із завдань агентурної мережі ФСБ був пошук виконавців серед військових наближених до охорони президента, які планували взяти главу держави в заручники, а згодом і вбити, задача була знайти людей, які зможуть во время какого переходу, либо виходу на вічіне брещення в кабінет, либо... На площадь перед офісом президента заблокувати. Куратор был передати задачу тому человеку, який, по моему мнению, готов був сделать, зробити виконувати цю операцію. Цей полковник УДО визнав, що окрім Зеленського, Росіяни планували ліквідувати голову СБУ Малюка та очільника ГУР Буданова. Ліквідацію останнього планували саме перед Великодним. План ворога був наступний. Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. А після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі й задля знищення слідів застосування дрону. Принято решение о нанесении туда двойного удара. Двойного удара. Но сначала мы сделаем удар большими птицами, а потом твоей маленькой птицей, чтобы осуществляя визуальный контроль, чтобы ты мог там, увидеть, кто будет суетиться и помог, скажем так, до конца довести дела за реализацию, за реализацию поставленной задачи, ну, от 50 будет. От 50? Пяти... От 50, 50 чего? Ну, тысяч? Долларов. 50 тысяч долларов, правильно? А, да, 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 да. От 50. Вот, я, то есть 50 у меня точно будет, а все, что выше, ну, это, буду уже писать рапорт, как, то, как получу, так и выдам. Я тебе дам Точку наблюдения. Услышал это? Да, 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 это я услышал дальше. Ты из этой точки, точки будешь наблюдать за домом. Это, ну, большое расстояние? Да метров сто максимум. Может быть меньше, может 50 метров, не знаю. Небольшое расстояние, маленькое. Увидишь, там все видно, все хорошо там видно. Ты должен увидеть две машины. Одна машина, э, скажем так, начальника, вторая машина, машина сопровождения. Значит, первая машина, это предварительно будет какой-то бронированный джип. Он э, заедет туда во двор за ворота. Вторая машина, машина охраны, становится рядом с домом. Ты, как только это увидел, сегодня ты будешь там с 19 до 22, как только ты это увидел, ты должен сразу сообщить мне об этом в смс э, с того номера телефона, с того телефона, который мы с тобой сделали. Дальше. Дальше. Ты говоришь нам и уезжаешь к месту, где у тебя будет лежать птица и где у тебя будет стартовая позиция для твоего удара. Угу. Ты... С большой долей вероятности услышишь громкий взрыв. Я успею отойти? Ну, у тебя будет минимум 20 минут. Ну, uh -huh. 30 минут. Понял, Я понял, понял. Ты отходишь, слышишь бабах, заводишь птицу, летишь туда, видишь людей, они там разбирают, они там что-то там шевелятся, в машину куда-то двигаются. И дополнительно еще наносишь удар. Ты понял? Да, а дополнительно наношу удар по конкретной цели или просто куда. людей. Вот. После этого мы тебя, твои следы того, что был нанесен удар дроном, мы прикрываем вторым ударом ракеты. Угу. То есть, смотри, как у нас получается такой сэндвич: ракета, птица, ракета. ФСБ вкотре підтвердила статус терористичної організації, адже саме співробітники 9-го управління департаменту оперативної інформації 5-ї служби курували організацію теракту. Це Максим Мішустін, Дмитро Перлін, Олексій Корняв. Но даже в этом, прямо за злочині пропагандисти пропагандисты начали Еще одна сенсация. Оказывается, на Украине готовилась своя операция «Валькирия». Группа офицеров управления государственной охраны во главе с полковником Андреем Гуком хотели ликвидировать Зеленского. Главу СБУ Малюка, главу ГУР Буданова. Если не ошибаюсь, это 13 по счету покушения на Зеленского. Недавно официально было заявлено, что на Зеленского покушались 12 раз. Скоро догонит Кастро. Последний раз якобы в Польше. Что касается покушения, то если оно и готовилось, то вряд ли в этом стоит подозревать российские спецслужбы, как это сразу сделали в СБУ. Скорее, Зеленский просто перестал соответствовать интересам тамошних и зарубежных элит. Полковник вермахта Клаус фон Шталфенберг в 1944 году не был агентом НКВД и не работал на СССР, как и Бек, Канарис и прочие, посвященные в заговор против Гитлера. Просто они считали политику руководства Германии тупиковой и действовали как патриоты. Ни на что не намекаем, но это повод для Зеленского задуматься и понять, что Кроме інтересів Запада, є, ще інтереси собственного народу. Ага, ну точно, це американці та британці захотіли прибрати зеленського, От тільки чомусь погрози та заклики до вбивства нашого військово-політичного керівництва лунали постійно від вас. Ваша интерпретация: демилитаризация Украины. Это, это не, не четыре области, которые вошли в состав Российской Федерации. Это, это, отсутствие, это отсутствие Украины отсутствие Украины как государства, оно может быть в каком-то мере там какими-то кусками сохранится, но там не будет вооруженных сил, направленных против Российской Федерации, и там не будет нацистов. Вот и все. Больше здесь ничего не надо. Что для этого сделать? Я могу здесь полтора часа рассказывать. Начинаем про со СМЕРШ всего остального. Чтобы не было нацистов, не должно быть Зеленского. А у нас до сих пор и Зеленский, и Буданов. Сейчас, Живы, здоровы, ходят и даже не оглядываются. Ничего. У меня простой вопрос. Да, Коля. У меня простой и понятный вопрос. Когда мы уже вспомним заветы Судоплатова, когда мы начнем мстить? Когда, наконец, мы за наших святых начнем мстить? Когда мы поймем, что это война, которая ведется террористическими методами? И когда мы вспомним то, что сказал наш верховный главнокомандующий о том, как надо воевать с террористами? Найдем в сортире, извините, и в сортире замочим. Можно же, наконец, приступить к борьбе с террористами единственным методом, который они понимают. Когда уже, наконец, будет уничтожена террористическая организация службы безпеки Украины? Когда, наконец, будет уничтожен правительственный квартал Киева? Когда будут уничтожены подонки, отдающие приказы от верховного командующего, главного нациста, по фамилии Зеленский? Когда все негодяи от Подоляка и вниз по всей линии, Гур, Шмур и прочие, с... отвечающие за проведение террористических актов на нашей территории, осознают, что такое гнев и могущество русского оружия. Все зависит от того, насколько долго проживут лидеры этой страны: Зеленский, Буданов, Залужный, Подоляк. Сырский и вся эта я считаю, абсолютно адекватно на сегодняшний момент, после тех заявлений, особенно вот сегодня Подоляк сделал заявление, одна из главных наших задач – убийство русских. И чем больше мы их уничтожим, тем лучше. Поэтому уничтожать, уничтожать и уничтожать. Должна быть охота объявлена. И я считаю, что в том случае, если лидеры будут уничтожены, то любой пришедший к власти Украине, он э, будет нелегитимен. А Верховная Рада, которая там существует, известна насквозь на, насквозь коррумпированная структура, которая точно соответствующих решений не примет. А вы, как представитель силового ведомства и опытный разведчик, скажите нам, почему до сих пор этого не делается? Ну, как Точечные удары по лидерам. Во-первых, сначала мы соблюдали все правила ведения войны. Это раз. Второе, мне кажется, уже делается. Я думаю, что вопрос времени. До речі, точечний удар вже намагалися зробити окупанти. Пам'ятаєте, 6 березня вони завдали ракетного удару по Одесі неподалік від місця зустрічі президента Зеленського та грецького прем'єра Міцотакіса. Тоді чорнороті дуже смакували цією темою. Балістика да, свістіла рядом з Зеленським. Ані як то перепугались, не знаходиш? Так, дійсно, не знаю, як там насчет грецького партнера Зеленського. Но если даже украинские парни там пишут, а где видео, где Зеленский жует галстук? По аналогии с Саакашвили, типа, они удивлены, потому что если бы у Зеленского на тот момент был галстук на этой засаленной футболке, ну, наверное, он его пожевал. Вот. Ну, так, конечно, да, цирк, да и только. Я вот вижу это как. Ну, у нас наши доблестные ВКС планово выполняют задачи, поставленные специально военной операцией. И то, что там где-то по Одессе там гулял Зеленский, со своим греческим политиком, как бы, ну, нам это как-то не холодно и не жарко, мы же как бы с тобой понимаем. Будет стоять задача ликвидировать Зеленского, ну, ликвидируют Зеленского. А так задача стояла по дальнейшей демилитаризации Украины, как бы, ну, и звыняет что мы не, не предупредили. У меня есть уверенность, что один хорошо обученный искандер для того, чтобы решить такую задачу у российских вооруженных сил Точно бы нашелся, если бы такая задача стояла. Вот два года э, господин Зеленский, как главный украинский нацив, жив и здоров, я думаю, это следствие того, что такая задача не стоит, я могу сейчас спорить и обсуждать относительно того, почему так, такое решение принято, может быть, потому что нужен э, украинский Кейтель, который должен подписать акт о безоговорочной капитуляции, и Зеленский, мне кажется, хорошо подойдет на эту роль. Не знаю, но я уверен в том, что а, он жив именно потому, что сегодня ему это позволя позволяют сделать. Это, что называется, усложняются его творческие перформансы. Если раньше просто воздушная тревога, то теперь имитация убийства. Зачем? Чтобы выйти на сцену и публично заявить. Вы видите, что происходит? Они хотіли мене убить. Дайте мені пово. Я йому теж я сообщ... не преувеличиваю. Да я йому сообщаю, что его персональный Искандер пока не взлетел. Та після таких заяв зброю навіть просити не потрібно. Наші партнери мають реагувати терміново. А що стосується заяв про те, що західні еліти шукають заміну Зеленському, то це повна мечня і брехня. Цей меседж є частиною російської операції з просування тези про нібито нелегітимність українських органів державної влади. Насправді жодна держава не визначає політичний курс незалежної України в Україні, на відміну від Росії, джерелом влади є народ, який на вільних та демократичних виборах обирає президента та Верховну Раду. У зв'язку з воєнним станом в Україні вибори відкладені з огляду на неможливість їх проведення під час бойових дій, ракетних обстрілів і великої кількості переселенців та біженців, які не можуть проголосувати. Ці всі заяви та дії Кремля показують, що в реальності справи в РФ йдуть геть погано. Вона програє, і Путін бачить порятунок лише у залякуванні та фізичному знищенні українців. Не піддавайтеся ворожій пропаганді. Дотримуйтесь інформаційної гигиены та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось!